Ребятушки, всем привет! Сегодня вот приобрел на базарчике, вот на рынке, вот такую вот тему К2 фирмы. Спрей до пасков Клинович. Видите, вот написано. Все по-польски здесь. В общем, что хотелось бы сказать, что это за штука такая, да? Вот написано, как применять, то есть взболтать, потом распылить и подождать немножко. Это значит такой кондиционер, ребятушки. Также его называют, для ремней. Вот здесь нарисовано, то есть для ремня генератора очень хорошо подходит, там ремня ГУРа и так далее и тому подобное. Зачем эта вещь нужна? Есть такие автомобили, в которые ты ремень еще попробуй найди. Либо же там стиральная машинка, швейная машинка и так далее и тому подобное. А вот эта вот чудесная штучка, вот такой вот баллончик, да, даже, кстати, смотрите, как выполнено. Что он делает? Вы пшикаете на этот ремень, и ремень как бы стягивается. Если он до этого у вас свистел, либо же что-то еще с ним происходило, то он как бы заново немножко стал помоложе, так скажем, этот ваш ремень. И какое-то время определенное он проходит. В общем, куча фирм, ребятки, делает данную штукенцию. Я вам рекомендую, у кого свистит без конца ремень, попробуйте. Видите, здесь есть такой специальный даже удлинитель, вдруг вам куда-то надо достать до ремня. Как применять? Вы берете, напшикали на ремень, желательно прокрутить его, еще раз напшикать, прокрутить, еще раз напшикать, и все. То есть максимально смочить весь ремень вот этой данной жидкостью. То есть, ну, по факту, как бы как ВДшкой вы пшикаете, да? Пропшикали весь ремень, чтобы весь ремень у вас был покрыт данной темой. И все. Подождали некоторое время, и можно кататься. Все окей. Вот инструкция, кто понимает инглиш и польский. И, собственно, ребятки, добра бабла, позитивчика. Подписывайтесь на канал, ставьте лосики, лайкосики. Пишите в комментариях, пользовались ли вы хоть раз данной темой для ремней. Или все время покупали новые. Ну, я считаю, что в некоторых случаях лучше купить вот эту штучку, чем искать ремень там на такие там разные, там вот, к примеру, на там, машинку швейную. Как вы найдете ремень, если их там уже не производят лет 40? Электро там швейную машинку. Никак. Добра бабла, позитива, подписываемся на канал, ставим лосики, лайкосики, пишем свои комментарии. Пока-пока, до новых встреч. Также подписывайтесь на Инстаграм, ТикТок и Телеграм, группу, где вы сможете пообщаться с такими же таксистами, как и я. Папа.